Народов. Все мы с вами связаны незримыми нитями в одно прекрасное целое, тонко-тонко.
большой перекресток, на котором встречаются многие судьбы. Щедро дарите и принимайте подарки. Зерна новых радостных событий высеваются здесь. Тонко, тонко сплетаются нити волшебных узорах судьбы. Все тайны бытия записаны стихами, записаны давно в творениях изначальных. Вся мудрость, вся любовь вошла в живые книги. Люби, читай и вновь все сущее постигнешь. Те книги до сих пор поэтов вдохновляют, их трепетно, легко влюбленные читают. И дети оживленно стараются познать их цвет, их вкус, их форму, потрогать, поиграть. Живые веды звезд, земли и солнца веды. Язык сердечный прост, попробуй, побеседуй. И ты, живая книга, фантазия отца, о доброй сказке дивной, которой нет конца. Книга счастья. Даже страсти затихают в одночасье. Там волшебный свет струится, там душа парит жар-птицей. Невозможное случится, все, что хочешь, воплотиться. Книга счастья. Ты журчишь ласковым ручьем.